Дружили долго и встречались. Она болонка, он буйдок. Ничем почти не отличались. Он опекал ее, как мог. Летело время, подрастали бульдог с болонкой на миру. Они шушукали, шептались, придет ли свадьба в кунуру. И вот однажды у бульдога вопрос созрел. Полушутя, болонки гавкнул он с порога. Давай поженимся. Хотя ты ростом слишком маловато, я по своим плечам найду. И улыбнулся нагловато. Прощай, подружка, я пойду. Искал бульдог себе супругу и год, и два, и три, и пять. От неудач, сбиваясь с кругу, с болонкой встретился опять. Сказал: прости меня, болонка, беру свои слова назад. Та рассмеялась лаем звонким. Так кто же в этом виноват? Я пса бродячего пленила, и он один в моей судьбе. Тебя ж, бульдог, я позабыла. Пока искал ты по себе.